Повторяйте за мной исцеляющие аффирмации. Я принимаю себя таким человеком, каким являюсь. Для всего, что следует делать, есть свое время и место. Я чувствую себя спокойно. Я принимаю хорошие мысли, великодушие, одобрение, похвалу и восторг в свой адрес. Я дышу этой жизнью полной грудью. Я принимаю хорошие намерения и любовь окружающих меня людей. Я развиваюсь и шаг за шагом иду к своим целям. У меня есть время и условия для всего, что мне необходимо сделать. Внутри меня